Художньої самодіяльності дивоцвіт Рибінківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 4 присвячує своє натхнення і свої таланти 200-річчю з дня народження видатного земляка Миколи Васильовича Гоголя. глянула давно на расчищенном небе и живительным, теплотворным светом своим облилось степь. Все, что смутно и сонно было на душе у казаков, в миг слетело, сердца и встрепенулись, как птицы. Степь чем далее, тем становилась прекрасней. Тогда весь юг, все то пространство. Которое составляет нынешнюю Новороссию До самого Черного моря Было зеленой девственной пустыней Никогда плуг не проходил По неизмеримым волнам диких растений Одни только кони Скрывавшиеся в них, как в лесу, вытаптывали их Ничего в природе не могло быть лучше Поверхность земли представляла зелено золотым океаном, по которому брызнули миллионы разных цветов. Сквозь тонкие высокие стебли травы, сквозили голубые, синие и лиловые волошки. Желтый дрог выскакивал вверх своей пирамидальной верхушкой. Белая кашка зонтикообразными шапками Пестрела на поверхность. Занесенный Бог знает, откуда голос пшеницы наливался в гуще. Под тонкими их корнями шляли, куропатки вытянув свои шеи. Воздух был наполнен тысячью разных птичьих свистов. В небе неподвижно стояли ястребы, распластав свои крылья и неподвижно устремив глаза своих траву. Тучи диких гусей Отдавался Бог Весь в каком дальнем озере и с трубы мирными взмахами Подымалась чайка И роскошно купалась В синих волнах воздуха Вон она пропала в вышине И только мелькает Одной черной точкой Черт вас возьми